перед вами потомки мастеров. Их, это ваш дед получается, да? Дед, вот, дед Александра Валерьевича построил вот этот дом в Муфтюге, а прадед Сергея Васильевича построил дом, который в Кавкировском районе находится, вот на том планшете, вы увидите. Вот я бы хотела, чтобы вы рассказали то, что вы знаете об этих домах. Но коль мы уже с Анастасией поговорили о Муфтюге, может, мы начнем с Александра Валерьевича. В общем, дом был построен не моим дедом изначально, дом был построен прадедом. Когда я занимался ремонтом крыши, то спилил прогнивший один держатель желоба. Там обозначено 1908 год. И это и обозначение прадеда, инициалы прадеда. Пас да. вот этот, да? Пас не пас, а инициал. То есть не пас, не родовой пас. Там написано АМИ, то есть это Александр Макарович Ипкин. Это прадед. Вот. Соответственно, дед дальше перестраивал дом, уже, то есть часть дома была сгнившая, постарела, и, соответственно, одну-вторую дом он дед уже сам делал. Достраивал, да. Вот. Ну что, дом большой, соответственно, уже, конечно, старый, на самом деле. Ну, все еще стоит, крыша крепкая, стропила крепкие, да, потому. Но мы видим, что и мебель создана своими руками. Да, мебель это все у деда, да. То есть он для всей деревни делал, но, видимо, то, что самое лучшее, самое удачное, он, видимо, оставил все-таки себе. Есть и шкафчик, шкатулочка есть, и есть несколько шкафов полноразмерных, покрашенных с резьбой. Ну, видимо, как говорится, усердия и умения хватало человеку, как говорится, такие тонкие работы выполнять. И надо сказать, что он достаточно молодым был, когда поднимал этот дом. А вот Сергей Васильевич, он не был, скажем так, напрямую участником нашей рубрики, но информацию о доме он уже прислал, когда фотографию увидел ВКонтакте. И очень интересный рассказ был у Сергея Васильевича. Расскажите, пожалуйста. Да, этот дом построил прадед по маминой линии, в селе Постыкирос. Дому больше уже 100 лет. Я побывал всего несколько раз. Помню, в детстве как-то так получилось, что с мамой и еще с братиком и сестрой мы жили в Постыкиросе, жили в этом доме. Ну, потом папа нас обратно забрал в Кавкирос, по какой-то повинившись. Ну и взрослым еще несколько раз заходил, а так дом жилой, дом живут. А называется Ильякирка. Называют уже по имени сына у Василия Семеновича, то есть сына хозяина Керки, который построил. Получается, что у Семена Васильевича, чем и Васи, было 5 сыновей, 2 на Финской погибли, 1 уехал куда-то в Печорские края. Мой дед Иван Васильевич тоже погиб уже в Великую Отечественную. А вот Илья, он вернулся с войны и по половине дома проживал. Ну, и мой дед Василий Иванович также какое-то время проживал, но когда поженился, он недалеко построил свой дом. Какое-то время они жили там. Ну вот, получается, что война погубила такое поколение, и сейчас дом этот пустует. Второй. Да, второй дом, где он сам построил уже. А так вот дом, который построил прадед мамы сейчас вот, буквально мне сейчас 89 исполнится, всегда вспоминают этот дом. И надо сказать, что в этом доме сохранилась обстановка, которая была создана еще дедами. Коменко Лавичьяс, эти лавки, молодежь, молодая семья, которая там живет, они не убирают
эти лавочки, не убирают печь, которая стоит посреди комнаты. То есть все сохраняется. Там, если мы по ссылке выйдем на оригинал поста, мы видим фотографии, что там очень широкие половицы, чуть ли не полметра половицы. Это ж какие бревна тогда были, чтобы такие половицы делать. Ну что, мужчины? Ну вот просто родительский дом у Ольги Ивановны, буквально там через дорогу, да? Она больше и лучше знает про этот дом, чем я. Ну что, мужчины, я вас тоже не отпускаю, вы тоже загадку зададим. Давайте посмотрим, что мы загадаем. Ну что, мы загадаем вот это. Загляните сюда. Вот это загадываем. Так, мужчины поняли, о чем, так задаем вопросы. Что это может быть? Для чего она это? Для строительства. Так, На форме крюка. это вот мужчинам задавайте На вопрос. форме крюка. В форме крюка? Ну, Кривая. Но с двумя ручками. Для левой руки и правой руки. Пила. нет. Очень Волк золотой. Гоголь. Гоголь, да. Все знает, все знает. Гоголь помнит. Главный инструмент. Скобель по-русски. Ну что, спасибо потомкам мастеров. А вы сами-то мастерите? По возможности. Передалось вам от дедов-то? Что-то передалось. Но деды, это, как говорится, Не переплюнешь, День да? и ночь что-то строить. Спасибо вам большое. Ну что, я знаю, что у нас в зале есть люди, которые жили в домах, представленных на нашей выставке. А есть ли желающие сюда к нам выйти и что-то рассказать? Любовь, выйдите к нам, пожалуйста, вместе, да. Укажите, о каком доме вы рассказали? Я рассказала на вашем сайте о доме, который находится в деревне Закарт. Закарт – это деревня в деревне Туискерас, Устюгского района. Это деревня, где родился мой дед. Это отец моей мамы. Она сегодня здесь тоже присутствует. Спасибо большое, что вы с нами. Я хочу поблагодарить организаторов этого конкурса или мероприятия по, значит, представлению жилых домов Окикерка, да? Конечно, оно сделало большой стимул для нас, для поколения более молодого, собрать, не просто сохранить, но собрать и посмотреть, достать из сундуков, из чемоданов, амбаров фотографии наших дедов. То есть мы воспроизвели историю нашей семьи. И, конечно, это нам дало очень большой стимул. Мы собрали столько много материалов, не только про дома, не только про наших родственников, но про как они жили, где они жили, как они строили, какие трудности они перенесли, что они нам оставили. Естественно, что-то где-то, может, уже завалялось, не только у нас, и у многих других. И мы, значит, вот в этой работе просто их подняли, достали, и мы на них посмотрели совершенно другими глазами. И мы обратили внимание, что это настолько уникальные вещи, оказывается, что даже сложно себе представить. А сможем ли мы сегодня все это сделать, то, что они воспроизвели в этом своими руками из природного материала, да? Учитывая то, что сегодня у нас есть все, и краски, и гвозди, и металл, и все что угодно, мы можем сделать все, что нам хочется. А в то время они все это творили. И главное, вещи настолько изящные, вот если даже посмотреть, наш дом, конечно, он простоват такой, да, ну это северный такой крестьянский дом. Вот если смотреть большие дома, да, у них была тоже такая фантазия. Хоть настолько они трудно жили, но фантазия у них работала. И, конечно, это очень приятно. Сегодня, да, мы сегодня
с удовольствием храним и бережем все, что нам оставили наши родственники. И в дань их памяти, значит, мы проводим семейные праздники. Проводим, уже несколько раз проводили праздник Шушуна. Вот у нас есть фотографии. Значит, мы наряжаемся, бабушкины наряды, сарафаны, которые они сохранили, сарафаны, кофты с вышивками. И мы проводим семейный праздник за чаепитием, поем их песни. И очень такое приятное, душевное семейное мероприятие. Вот, берите на заметку, проводить такие семейные вечера. Одна Ставьте нам, представительница пожалуйста, нашего вашу дома, спутницу. младшая сестра моей мамы, Тамара Ефаловна. Она непосредственно родилась в этом доме, когда родители жили в деревне. Я родилась в этом скромном доме, который пережил и Финскую войну, и Великую Отечественную войну, ну и сейчас наш рыночный период. Кто-то из поэтов сказал, что у домов, как у людей, есть память. И я, когда приезжаю в свой дом, я там живу летом, зимой живу здесь, летом, значит, с мая по октябрь живу летом в своем доме. С русской печкой, со всеми этими инструментами, которыми мы пользуемся. Единственное, что мы сняли полати и убрали взвоз, через который поднимали в свое время сено. Я еще этим занималась, будучи ребенком, подростком, и пока не обрела свой угол, свою квартиру. Мне он очень дорог еще тем, что у нас добрые традиции. В нашем доме всегда собирались за самоваром. У нас огромный самовар 12-литровый. Мама Усть-Куломская, это ее был, видимо, приданный самовар, хотя они тоже достаточно скромно жили. Есть самовар советского периода, угольный, есть самовар электрический. И я теперь поднимать этот 12-литровый уже не могу, поэтому я ставлю 7-литровый. Дети, внуки уже включают электрический, который моя душа пока не воспринимает. Пусть от угля идет сажа, я каждый год 2 раза белю эту печку. Я сейчас приноровилась, что очень хорошая белила побелка для деревьев, для кустарников. И у меня такая печка, все приходят: какая у тебя печка? Я говорю: правильно, русская печка – это душа крестьянского дома. А я приложение к этой печке. Я приложение, потому что как холодно, я топлю, я лежу на печке, смотрю телевизор. И думаю, надо сюда включить бра, и чтобы я могла пользоваться электричеством уже, а не керосиновой лампой. А вы знаете, сколько городских жителей сейчас вам завидуют? У меня друзья, соседи, приятели приезжают, мы всем находим угол. У нас есть полог от комаров. Я лично сшила 5 таких, как теперь вот палатка, ну как палатка. Из марли. Но у меня котенок очень быстро сделал ажурный этот полог. Я сшила из ситца, из сатина, из старых маминых простынь, которые уже непригодны. То есть я придала им вторую жизнь. И под этим пологом летом очень даже приятно. То есть у вас полностью жизнь в этом доме продолжается. Все, спасибо моим предкам, которые в нашей маленькой красивой деревеньке построили это свое жилище, которое стало нам родовым гнездом. И я хочу пожелать, чтобы всем вам благополучия, чтобы помнили о предках, чтобы помнили историю, не только свою биографию, но и биографию ваших предков и ваших домов. Давайте чтобы дома на нас не обижались. Так, ну что, мы загадаем, наверное, вот про это. Смотрите. Да?
Полностью деревянная. Полностью деревянная. Очень востребованные. Колотушка, колотушка. Ну, Немножко похоже, но да, не совсем колотушка. Да, но немножко похоже. Не для строительства. Что? Не молоток. Мог забивать. А что, как это? Как это? Это Ставецкий такой. Да. Да, Сергей Васильевич. Так. Телер. Келер. Чем забивают лоб? Извините, а у нас это называется маллян. О, вот как. Маллян. Вот ниже Вычегодский. Так, спасибо. Лучше дайте. Ну что, к нам подходят, и я вижу еще одну внучку мастера, даже мастеров. Я думаю, что мы бы хотели тоже услышать, потому что мы все по южным больше, а тут из Усть-Цильмы, из Дальней к нам гости пришли. Вот как раз перед вами целых 2 дома представлены. Я как раз не готовилась вообще. Ничего, идите сюда к нам ближе. Бываете ли вы в этих домах? Вот в этом вот я живу. Ну, в смысле, когда приезжаю. Да. Простите, в этом доме живет тетя наша с семьей. Она заведует, хранит дом. Заведующая дом. Заведующая домом практически, да. Так. У нас родовой дом. Так, сейчас. Оськиных караванов называется. Оськины это от Осипа, прапрадеда Каравановых, это деревня Каравановка, прозвище такое. Вот какое длинное Да. название дома. Еще повторите. Оськиных Каравановых по фамилии Мяндины. Вот так. В Устюме очень интересно, там уже который год, Больше очень много, 10 лет. больше 10 лет существует проект «Родовой дом». Придумала и сейчас заведует этим проектом Гокова Татьяна Дмитриевна. Очень женщина потрясающая, мне кажется, такое на плечах на своих нести, я даже не знаю. А в чем заключается это? Они сохраняют. То есть в Устюме вообще существует такой родовой дом, дом, из которого целые рода вышли. То есть со старых древних времен, веков. Не просто там 50-100 лет, а гораздо больше. Вот. В этих домах и живут, и рождаются, и уходят, и возвращаются. И люди сохраняют дом, в принципе, практически в первозданном виде, за изменением некоторых мелких каких-то деталей. Да. Вот это вот крылечко у нас здесь, оно было просто крылечком, потом оно было верандой. Мы в детстве еще в маленькой части как раз под пологом спали. Да, сейчас там веранды уже нет, просто тоже крыльцо, уже небольшое, но крытое крыльцо. То есть это такое единственное место, которое так, туда-сюда, куда-то там декорируется или уходит, приходит. Взвоз у нас тоже был, его со временем, конечно, убрали, но сам, я не помню, как правильно называется, вот верх уже, он еще остался, потому что под ним еще хозяйственные постройки. В Устюме дома большие, и все кладовые, хлева, они все под одной крышей с домом получаются. То есть не надо куда-то там бегать по морозу, все в одном. И летник тоже там же. По всей республике, в большинстве районов такие дома. Как-то очень продумано. Зачем куда-то носиться по морозу, к поросенку, да? Или так, да? Вот, у нас там и овечки, и курочки, и полный набор всякой живности. Мы раньше, когда детьми были, каждое лето, на все лето туда уезжали. Вот, и сейчас так, на праздники в основном. Ну скажите, вы ведь тоже руками работаете, да? Мастер. То есть вам вот это передалось мастерство. А что для вас лично родовой дом? Туда хочется возвращаться. Да, хочется возвращаться. Это святые слова.
Сейчас мы вам покажем, я даже продемонстрирую, как это используется. Вот такой инструмент, он старинный, но его до сих пор используют. Сейчас я продемонстрирую, для чего. Когда, представим, что это не дрова, а тяжелые бревна. Делают сруб. Если мы друг на друга бревна положим, они скатываются. Так вот, когда строят сруб, друг на друга ставят, расчерчивают линию, и вот верхнее бревно откатывают и прорубают такой паз по этим линиям, которые расчерчены были. Такой паз. И обратно закатывают на бревно. То есть это для расчерчивания линий вместо линейки. Ну что, спасибо. Задачи закончились. Если у кого-то есть еще что-то излить из души, то мы рады вас выслушать. Если хочется уже посмотреть, то я предлагаю вам пройти экскурсией. А если есть желающие, я вам проведу экскурсию, и мы начнем с южных домов. Спасибо вам большое.